Вот такая силиконка, ребят, сработала. Видите, почти в мою ладоху. Опа, есть. Прямо в эфире. Говорю, ух ты, фрикцион откручен. Говорю, была поклевка. А, это не фрикцион откручен. Он и откручен, но тут кто-то подсел такой. Да, кто-то нормальный. Там же приманка стоит. Так. О, брат, сошел. Вот что получилось, облом крючка, ребят. Блин, и силиконку сожрал, зараза. То есть был какой-то кабан.